Купил раньше без связи, а где у них интересно? Раньше купил в 1979 году. Ну, я просто не знаю, какого выгода рождения. Но не было таких мест, где в Советском Союзе можно было пойти и купить французские духи клемалом ланком просто. Сколько стоит? 100 рублей. Вот вам 100 рублей. Давайте мне духи. Не было таких мест. Просто не было. Хочу напомнить, что. За спекуляцию давали до трех лет тюрьмы в то время. Это, во-первых. Во-вторых, э -э вы, может, э -э за доллары их захотите, я не знаю, в Березке их не было, но, допустим, вы их за доллары хотите купить, да, или за французские франки, потому что тогда евро не было. Но, напоминаю, валютные операции в то время карались э -э до расстрела. До расстрела. Ну, понятно, что вы расстреливали валютчиков, а вас, как э того, кто там покупал валюту, допустим... Ну, там от 7 до 12 лет тюрьмы бы дали. Поэтому это очень нетривиальная задача в то время достать супер крутые духи. Вот просто супер крутые. Он же не во Франции жил, а в Советском Союзе, где все было в дефиците. Ну, я помню, что на Новый год мой отец, ну, он был не последний человек в городе, но он капченую колбасу доставал, мандарины доставал, шампанское доставал. То есть достать бутылку шампанского, это был успех, это круто. Не было пойти в магазин на французские духи. <laughs> купил раньше. Хорошо, купил он их летом. Где, на распродаже в гастрономе? Или где? Или пошел в ближайшем универмаге? Не, он, да, он мог достать их давно и ждал Нового года. Три-четыре месяца, потому что, ну, это могла быть мечта всей жизни советской женщины. Просто всей жизни. Потому что это было нереально достать, невозможно. Напоминаю, спекуляция, три года тюрьмы валютные операции, расстрел, Мы могли еще какую-нибудь статью там незаконная предпринимательская деятельность и так далее. Поэтому и был очень очень мега крут по фильму. Завидный жених, стабильный, надежный. Ну по идее все как женщине нужно, но не героине Барбали, Барбары Брыльской.